На Украине продолжается отключение электроэнергии после ответных ударов российской армии на атаки ВСУ по российской социальной и нефтегазовой инфраструктуре. Оператор местной энергосистемы в очередной раз информирует об отключениях 2-4 очередей, что очень много, однако и это не дает представления о масштабах явления. Центральные и южные регионы Украины сидят без света по 8-14 часов. В тяжелейшей ситуации находится Харьковский регион, где появление света является настоящей роскошью и происходит в непредсказуемом режиме. Одномоментно без электроэнергии могут находиться более половины потребителей. До конца суток будут действовать графики почасовых отключений объемом от 2 до 4 очередей. Во всех регионах, где применяется почасовое обесточивание, действуют графики ограничения мощности для промышленности и бизнеса, сообщает Укрэнерго. Оператор отметил, что потребление в стране вышло на уровень прошлого года. Более наглядным масштаб отключения выглядит по графикам, которые публикует ДТЭК Рената Ахметова, который управляет теплоэлектростанциями и 3 облэнерго. Под отключение в течение суток в Киеве, Одесской, Киевской и Днепропетровской областях попадают все 6 очередей потребителей. Поставки электроэнергии останавливаются по 2-4 раза в сутки. Разовые отключения могут длиться до 7 часов. Что касается общих за сутки, то максимальные отключения идут в Одессе и Одесской области. Так, первая и вторая очередь проведут без света 12 ноября 14 часов, уже провели, а пятая и шестая 13,5 часов. Следом по продолжительности идет Днепропетровская область. Здесь отключения в зависимости от очереди составляли от 9 до 13,5 часов. В столице без света придется провести до 11 часов, а самый минимальный срок 8 часов. Минимально, хотя и относительно, конечно, без света будут сидеть в Киевской области. Этот регион будет отключаться на 7-8 часов, что тоже очень болезненно. Минэнерго Украины сегодня сообщила, что от российских ударов повреждены энергообъекты в нескольких областях Украины. Враг продолжает наносить удары по энергетической инфраструктуре. За прошедшие сутки российские войска атаковали энергообъекты в нескольких областях. На поврежденных объектах энергетической инфраструктуры продолжаются ремонтно-восстановительные работы, заявили в министерстве. Призываем потребителей рационально использовать электроэнергию в течение всего дня, особенно в пиковые часы потребления утром и вечером. Это помогает снизить нагрузку на систему, отметили в Минэнерго. Массовые отключения электроэнергии на Украине начались после очередных ответных ударов российской армии на минувшей неделе. Тогда госкомпания «Центрэнерго» объявила о серьезном повреждении 2 основных теплоэлектростанций в Киевской и Харьковской областях. При этом украинские компании не наращивают импорт, и он не превышает трети лимита Евросоюза, даже в пиковые часы, так как российская армия наносит ответные удары не только по электростанциям, но и по подстанциям. И доставка электроэнергии в центр и на восток страны ограничена. В МАГАТЭ подтверждали удары по узловым подстанциям, что заставляет снижать и мощность украинских АЭС, основной источник электроэнергии для Украины. Украина таким образом во тьме, хотя пока еще не кромешной. Если удары вооруженных сил России по энергоинфраструктуре продолжатся, то не исключены более продолжительные отключения света, где включения превратятся в главный национальный праздник. При этом на Украине не прекращают рассказывать на специальных телемарафонах, что ВСУ крайне эффективно расправляется с гиперзвуковыми российскими ракетами. Мол, сбиваем кинжалы, и лучи перемоги уже скоро воссияют над небосклоном. Отчего же ничего не сбито над производителями электроэнергии остается загадкой. И этот вопрос, между прочим, возникает уже во всех головах украинцев. Правда, мелькает вариант «сбили бы, но деньги украдены». Однако их сознание пока не в силах выстроить причинно-следственную связь с ударами ВСУ по российской инфраструктуре. Многие украинцы приветствуют такие удары и требуют их продолжения, мол, это правильно и надо бить, и не понимают, что успех будет примерно таким же, как и у умалишенного, который отважно бросается на крейсер в плавках. Ну что ж, подождем и посмотрим. Еще одна интересная новость уже из Прибалтики. Дальнобойщики Литвы готовят в стране транспортный апокалипсис. На литовско-белорусской границе разыгрывается настоящая драма с элементами абсурда. Тысячи застрявших фур, грозные заявления из Вильнюса об отсутствии уступок Минску, предупреждение белорусского президента о возможной конфискации фур. Пока дипломаты обмениваются колкостями, а разговоры остаются лишь разговорами, терпение самих дальнобойщиков лопнуло.
Они готовятся перекрыть не только приграничные пути, но и, возможно, всю Литву, доказывая, что нет ничего убедительнее, чем гнев водителей, доведенных до отчаяния. Накануне Вильнюс заявил, что не намерен идти ни на какие уступки Минску в пограничном урегулировании, считая, что разговоры с белорусской стороной бесполезны. И пришло время принимать решения, которые будут иметь ощутимые последствия. Литва заняла такую жесткую позицию после того, как сама первой перекрыла погранпереходы, что привело к обострению ситуации. В ответ Минск ограничил проезд грузовиков с литовскими номерами, а затем и вовсе ужесточил правила для всех зарегистрированных в Литве фур. В итоге на границе застряли около 1200 литовских дальнобойщиков, которым парадоксально базовые потребности и ночлег обеспечил никто иной, как президент Беларуси Александр Лукашенко. Напряжение нарастает, а выход из тупика пока не предвидится. Советник президента Литвы по национальной безопасности Дейвидас Матуленис высказался категорично, заявив в интервью литовским СМИ, что не видит смысла в каких-то уступках Минску. Советник отметил, что хотя диалог с Минском через официальные каналы продолжается, и он ждет решения от правительства, лично он настроен исключительно бескомпромиссно. Казалось бы, забрежил лучик надежды. Вильнюс дважды обратился к Минску с настоятельной просьбой пропустить застрявшие на белорусской территории фуры. И, по данным телеграм-канала Пул Первого, Александр Лукашенко, получив предложение Литвы об урегулировании, даже поручил организовать переговоры о возобновлении работы пунктов пропуска. Однако эйфория быстро сменилась тревогой. Белорусский лидер ранее не раз напоминал, что Минск давно готов к открытию границы, но мяч на ее стороне. Речь идет про Литву. Ведь именно Литва первой решилась на блокировку. Более того, Лукашенко недвусмысленно предупредил, литовские фуры могут быть конфискованы, если ситуация не изменится. Пока дипломаты продолжают свои изысканные, но пока безрезультатные беседы, на авансцену конфликта решительно выходят те, кто действительно ощущает его последствия – литовские перевозчики. Вице-президент Литовской ассоциации автоперевозчиков Линава Олег Тарасов признает, что убытки грузоперевозчиков могут достигнуть крупной суммы – до миллиарда евро. По его словам, ситуация близка к катастрофе. И если граница не откроется, бизнес грузоперевозок в Литве просто схлопнется. Глава Литовской ассоциации автомобильных перевозчиков Линава Эрландас Микенас недвусмысленно предупредил, терпение дальнобойщиков из-за затянувшейся пограничной ситуации достигло критической отметки. И теперь их гнев может вылиться в масштабные акции протеста, вплоть до блокировки литовских дорог. По его словам, судьба отечественных магистралей решится на съезде ассоциации уже в среду, 12 ноября. Скорее всего, вы уже в курсе, что там произошло, кто интересуется вопросом. Микенас поспешил уточнить, что он сам не дирижирует этим оркестром, а лишь транслирует коллективное настроение перевозчиков, которое будет учтено на Конгрессе. Более того, он прозрачно намекнул, что предложения по перекрытию дорог уже активно поступают. Так что пока Минск и Вильнюс обмениваются любезностями через границу, литовские дальнобойщики готовятся обменяться любезностями со своим же правительством, устроив ему транспортный апокалипсис. Вот такие вот, друзья, у нас новости. Не забывайте подписываться на канал, ставить лайк и обязательно оставлять свои комментарии.